Друзья, добрый день, с вами Владимир. Вашему вниманию камин угловой, размер от угла 140 на 140 сантиметров. Теперь подробнее о данном камине. Камин угловой состоит из трех частей. Непосредственно основание, у которого имеются выступы, которые можно достаточным образом аксессуарами облагородить. Значит, вторая часть — это непосредственно камин, его топочная камера. По объему топочной камеры он относится к средней категории каминов, она достаточно не маленькая, существенная. В топочной камере выполнен каминный зуб, видимый, да? Вот, арка прямая в данном случае. Вторая часть тоже выполнен в данном случае выступ, который тоже можно использовать для каких-то аксессуаров, но это больше вопрос к женщинам. Они разберутся, что здесь делать. И колонного типа дымоход. В данной колонне устроен отвод дымовых газов в дымоход. Она тоже выполнена в виде колонны. Колонна выполнена с нишей. Ее тоже можно достаточным образом облагородить. Можно здесь полочки внутри поставить или еще что-либо. Часы, но это так, на чей-то интерес, кому нужны, кому не нужны, кому интересно, кому не интересно. Также кому нравится, кому не нравится. Вот коротко все о данном камине. Еще раз, его размеры очень оптимальны, 140 на 140 сантиметров. К данному проекту я даю порядовку. Вот мы видим с вами размеры основания камина. Они очень оптимальные, небольшие. Вот это первый ряд. Далее идет второй ряд. Порядовка динамическая. Поскольку ряд за рядом, очень удобно вам будет класть. Очень легко ориентироваться на предыдущий ряд. Третий ряд, четвертый ряд и так далее. Также к проекту я даю спецификацию. Обратите внимание, в правом углу спецификации мои контактные данные, мой телефон, мой электронный адрес. Пишите, звоните, всегда помогу. Значит, в спецификации здесь указаны все материалы для строительства данного камина, их количество, их стоимость на сегодняшний день, по состоянию на апрель 2018 года. Здесь кирпич шамотный, кладочный, огнеупорная смесь. Далее идет литье, шибер дымоходный, герметик для установки шибера, то есть задвижки, базальтовый картон для выполнения изоляции топочной камеры от кладочного кирпича непосредственно, и уголок для формирования перекрытия арки. Вот все затраты на данный проект, на данный камин составляет в районе 30 тысяч рублей. Вполне возможно самостоятельно построить, поэтому, безусловно, надо не бояться приступать строить. Друзья, всем вам успехов, пишите, звоните, подписывайтесь на мой канал, редко так говорю, ставьте лайки, кому не нравится, ставьте дизлайки, но обязательно пишите, почему не нравится, а то некоторые так ставят дизлайк, как мальчики с рогаткой из-за угла, не очень приятно. Всего вам доброго, до свидания, ваш Владимир.